Всем привет, это Сальвадор. Мы встретились с врачом-реаниматологом Алонсо. Сегодня он расскажет, чем он здесь занимается. Поехали. Алонсо, скажи, пожалуйста, как ты выучил русский язык? В 2018 году, когда были чемпионат мира в России, вот это году я хотел продолжать специализацию. Я изучал медицину здесь, но я хотел продолжать. И вот это, на этот момент, мило новости про Россию, и я решил, будет интересно ехать в Россию и изучать. Потом там было один год, я изучал русский язык и потом специализацию. А специализацию ты изучал анестезиологию и реаниматологию? Да, в России. А почему ты именно выбрал Россию? Тут же есть ближайшие страны, там Америка даже. Вообще, я не очень интересую, например, в Америку. Но раньше я решил, наверное, в Испании, и я делал все, чтобы изучать там, но это не специализацию. Там я хотел мастер. Но потом, когда я слушаю про Россию, потому что есть много людей, которые из Латинской Америки, которые ехали в Россию, но сейчас большая комьюнити там. И я читал и думал, интересно знать другой язык, другую культуру, конечно. И тоже изучать там. Потому что я думаю, это, например, это как стандарт. На медицине это стандарт. Там есть, например, если, я думаю, здесь, но Россия еще далеко. Да. Подписавшись на наш канал, вы всегда будете в курсе последних новостей и сможете получить ответы на все интересующие вопросы. Пожалуйста, оставляйте ваши вопросы в комментариях. Мы с радостью ответим на них или зададим их нашему следующему гостю. Ваши комментарии помогут нам улучшить наш контент, сделав его еще более полезным и интересным. Мы очень ценим вашу поддержку, будь то распространение наших видео среди друзей или донаты. Ваша помощь позволяет нам продолжать путешествовать и делиться актуальной информацией о жизни за границей. Узнать больше о том, как поддержать наш проект, вы можете по ссылкам в описании. Спасибо, что остаетесь с нами. И изучать в России, это тоже это главное, недорого, как в другой стране. То есть ты искал там, где недорого, есть технологии? Да. А вопрос, ты учился в каком городе? В Санкт-Петербурге. В Санкт-Петербурге? Да. В каком медицинском университете? Да. Это Государственный медицинско-педагогический университет. Те знания, которые ты там получил, как считаешь, тебе помогают сегодня? Да. Я, когда закончил там и вернулся, уже почти 3 года, я работаю, и, конечно, что я изучил там,
это помочь, чтобы делать жизнь здесь. И как анестезиолог. Ну, то есть вот ты получил в России, а твой коллега получил в другой стране специализацию. Как ты считаешь, кто более опытнее? Но, как я сказал, это стандарт. Книги, которые в России используют, это книги здесь, в России, в Европе. Но это вообще стандарт. То есть образование стандартно одинаковое? Да. То есть нету разницы, где выше, ниже? Да. Но когда я решил изучать в России, просто плюс, который я подумал, это недорого. Для меня интересно знать другую культуру, язык. Недорого? Для меня это было интересно. Недорого. Это сколько стоило? Если хорошо помню, это, например, 4-5 тысяч долларов год. Каждый год. Ну и жилье сами тоже искали себе, правильно? Или вам общежитие предоставляли? И что? Жилье вы сами квартиру искали или общежитие предоставляли? Первые 2 года я жил в общежитии, и потом я искал квартиру. Это бесплатное общежитие было? Нет, я заплатил, но не очень дорого. 50 рублей, например, если хорошо помню. 2400-2500 рублей. Да. А сегодня здесь, в Сальвадоре, ты чем занимаешься, кем работаешь? Я анестезиолог-реаниматолог. Сейчас я работаю в государственной больнице и делаю. Ты перед операцией вводишь анестезию, ты присутствуешь на операции или как? Да. Я делаю анестезию для пациентов. Вообще, я думаю, я могу сказать, что люди здесь думают, но вообще они думают просто делать спать пациентов. Но это не только так. Это просто делать все, для хирурга может работать. Ты работаешь в городской больнице или в приват больнице? Государственной. Государственной. Потому что система, наверное, есть разница. Потому что у меня есть тоже приватная практика. Но это когда хирург звонит. Вы за границей, вдали от дома и нуждаетесь в медицинской помощи? Доверьтесь компании Росмедицина, вашему надежному партнеру в области здравоохранения. Мы специализируемся на предоставлении экстренной медицинской помощи в России и странах Латинской Америки. Наши главные приоритеты – здоровье и благополучие наших пациентов. Мы сотрудничаем с лучшими международными госпиталями и службами экстренной помощи, известным своим высоким уровнем медицинской экспертизы и современным оборудованием. Вы можете обратиться в страховую компанию и сообщить о желании получить медицинскую помощь в компании Росмедицина, согласно вашей страховой программе. При нескольких таких обращениях застрахованных ваша страховая компания заключит договор с нашей клиникой, чтобы вы могли напрямую обращаться в Росмедицина и ничего не доплачивать. Наши услуги включают экстренную госпитализацию и медицинскую эвакуацию, медицинский туризм, а также роды за границей с возможностью оформления второго гражданства для детей. 5 причин, почему стоит выбрать компанию Росмедицина. Первое. Лицензированная международная клиника с более чем 10-летним опытом работы. Второе. Возможность встречи и проводов пациентов в аэропорту на автомобиле скорой помощи. Третье. Предоставление медицинского самолета для транспортировки больных туристов на родину. Четвертое.
Опытные травматологи-хирурги, специализирующиеся на реконструктивных операциях. Пятое. Возможность получения финансовых бонусов и компенсации расходов на лечение. Если вы нуждаетесь в экстренной медицинской помощи, доверьтесь компании Росмедицина. Медицинские специалисты сделают все, чтобы обеспечить вам максимальное спокойствие и уверенность в вашем лечении. Подробная информация в описании под этим видео. Сколько зарплата врача, анестезиолога? Например, у меня есть два договора. Есть нормальный договор. Я работаю 8 часов до понедельника в пятницу каждый день. И сейчас я начинал, например, $1300. Но плюс это у меня я работаю ночью или выходные несколько часов еще. И это другая зарплата. И плюс это, как я сказал, я делаю тоже не государственный, это private practice. Ну, в цифрах это сколько? Это зависит от на private. Это зависит какой процедур. Окей, ну например, от и до, да. Например, если делать неврохирургию, например, будет около $1000. Один хирургия. Это я сказал, это для меня, но хирург это другая зарплата. Ну, в месяц у тебя сколько получается в среднем зарплата? Плюс-минус. Но private. Только private. Сколько? 2000, например. Но есть месяц, который есть, который нет. Private. Но у меня есть, да, поэтому у меня есть Государственный. А в государственном сколько платят? Ну, я сказал, $1300. Это оклад. Ага, и потом каждый год... Индексация. Да. И, например, я сказал тоже, у меня есть night shift, несколько часов ночью, $4700 плюс. $470 плюс. Ну, $3000 в месяц ты получаешь. Ну, например, вообще... Минимум. 3000, например, ну, плюс-минус. Много иностранцев у вас работает в Сальвадоре из врачей? Например, последние 2 года, наверное, есть. Но раньше я не знаю. Но сейчас, думаю, наверное, это потому что government, как они работают сейчас. Делают пропаганда. Но сейчас, наверное, последние 2 года, много иностранцев. Врачи, я знаю несколько, наверное, я не говорил с ним, но я знаю. И вообще много иностранцев сейчас здесь. А русскоговорящие врачи есть? Я думаю, нет. Я пока не знаю. Только сальвадорец, которые изучили там, в России. Из Сальвадора много людей в Россию едут обучаться? Думаю, тоже нет. Немного, но есть. 500 людей, наверное, или меньше. Это за все время? Да. И не только люди, которые в Москве или в Питере, но люди, которые
живут там. Вообще много места. Хотите узнать больше о моем движении, о том, с кем я встречаюсь или в какой стране нахожусь? Подписывайтесь и задавайте свои вопросы в нашем телеграм-канале Кажан17. И я постараюсь учесть их на следующей съемке подкаста. Буду рад видеть вас в наших каналах, ссылки на которые есть в описании. Жду ваших подписок и комментариев. Были ли у тебя случаи, когда пациента в реанимации не удалось спасти? Ну да, Было? да. В Сальвадоре? Да. Как часто? 1 раз, 2? Я почти работаю здесь 3 года, и было 2-3 раза. Вот это время. А в чем проблема? Почему не получилось спасти? Хотя мы делаем, потому что это не только я, мы команда. Хотя мы делаем все возможно, но не всегда мы не всегда получили. Но, как я сказал, почти 3 года, 3 людей, но это грустно. Но Люди были молодые или в возрасте? борцы. И, но, например, но обесо, like большой людей, большой, with problem heart, diabetes, Проблемы сердца. no проблема, это не только потому что мы не могли. Это комбо. Para este paciente это много Много разных заболеваний. Да. Но ты работаешь и делаешь анестезию и взрослым, и детям? Да. Я работаю до первый год детей. Маленький. Сейчас нет, но, наверное, буду. Но потом, не сейчас. Как ты считаешь, что не хватает в медицине Сальвадора? Инвестировать? Да. Но это зависит от government. Нет, люди могут инвестировать. Кто-то инвестирует, а кто-то украдет. А вопрос другой. Что конкретно-то не хватает? Куда инвестировать? Не всегда у нас есть все, нам нет нада. А что именно? Не всегда у нас есть все лекарства. Но это реально. Окей. И в больницах тоже не всегда нет? Да, в больнице. Но мы не можем говорить про это. Но есть лучше, чем раньше, потому что я работал на терапии, как терапевт, почти 8 лет назад. Но если, и как я помню, было раньше, сейчас, но лучше. Какие проблемы в медицине еще увидел? Например, еще надо врачи, не только врачи, медсестра, ну, все работники. Лекарства не всегда есть. То есть врачи не квалифицированы или их мало? Мало. Например, анестезиолог еще мало здесь. Я могу сказать про это, потому что я анестезиолог. Да. Я тоже, я знаю вообще, нada есть мало. И no, думаю, например, через 5-10 лет будет, наверное, достаточно. Наверное. Очереди большие в государственной больнице? Да, поэтому надо врачи, медсестры, больниц больше. Не только большой, но еще. Перинатальный центр есть? Да. 1 или 2? Один. Но
сейчас они попробуют работать, делать что не только в один месте, это было в другом месте. Поэтому я сказал, сейчас, но я работаю с детьми, но перинатальный ya нет. Nadie делает, например, хирург первые 24 часов, когда это ребенок. Ты неонатологом работал? Нет. Но сейчас там пока нет. Потому что сказал, nada. Y если мы делаем хирург для ребенок, baby, nada, неонатолог. Иностранцам, то есть мне, окажут медицинскую помощь бесплатно Да. или нет? Да. Бесплатно? Бесплатно. Для всех людей это бесплатно. Но есть другой сервис, но есть заплатить. Но вообще государственная система это бесплатно. Но лекарства, которые есть, это тоже бесплатно. Все, анализы, все бесплатно. Но иногда, например, если надо МРТ, наверное, надо ждать чуть-чуть. Как ты считаешь, врачам иностранным стоит сюда приезжать в Сальвадор работать или нет? Что я знаю, сейчас дело звонит, Да. для несколько страны, например, Колумбия, я не помню, где еще, которые иностранные врачи могут приехать. Если вы не получили ответов на свои вопросы, не расстраивайтесь. Оставляйте в комментариях и подписывайтесь на наш канал. Мы обсуждаем вопросы подписчиков в новых подкастах с жителями Латинской Америки. Жду ваших комментариев, дорогие подписчики.